Было получено сообщение о загорании крыши по адресу улица Уютная 10. По прибытию первого подразделения было выявлено, что сильное задымление из под крыши и на э, третьем и четвертом этажах. Был номер вызова, ранг 1 без, направлены дополнительные силы и средства. Было создано два оперативных участка. Один по автолестнице на крыше четырехэтажного здания, другой на в помещениях третьего этажа. Работало два звена газодымозащитной службы в составе звенья два ствола Б. Загорание произошло в техническом помещении на площади 20 метров квадратных. Работало 4 единицы техники. Основной, одна специальная и 16 человек личного состава. Старший помощник начальника дежурной смены оперативно-коррекционного центра, главного управления государственной службы чрезвычайной ситуации майор Дурягин Алексей Владимирович. Жертв и пострадавших нет, причины пожара выявляются.